Привет, это новое видео, и сегодня я покажу то, что я сварил нашей птице. Сегодня я сварил вот такую вот кашу. Тут вот картошка, вот тут дробленка. В дробленке содержится гречка и пшеница. Вот я там еще поставил варить, вот чтобы животина сегодня наелась. Вот такая вот каша. Вот. И все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.